И всем привет, друзья! С вами на канале Боровский Павел. Да пожалуйте мое новенькое видео. Сейчас папа сжигает костер, который он делает. Ставьте лайки, подписывайтесь, пишите в комментариях. Но мы начали. Уже закат начинается. Видите? Красивый закат. Солнце садится. Вот. Идем к первому костру. Вот. Он всегда вот так загорается. Не снимать. Посмотрим второй. Вот. Вот костер. Ой, дым. Сейчас усижусь. Видео. Посмотрим на костер. Так. Все доски и все картоны сгораются. Да вот они. Видите? Вот здесь первый костер, а здесь второй костер. Вот, сгорается. Сгорается пламя. Видите, как круто? Ну что уже. Там пахнет дым, закат уже. Вот и все. Ну что ж. С моему видео подходит к концу. Ну что, уже понравилось уже про этот костер? Так уж не один, а целых две. Очень две. Ну теперь, и с вами я уже прощаюсь. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и подписывайтесь. И пишите мне в комментариях, что-то бикнулось. Ну и с вами я уже, Павел Боровский. Всем пока, ребята. Удачи!